Сегодня у нас солнечный день. Дожди прекратились на сегодня, по прогнозам. Мы решили сходить в поход. В общем, пошли мы в одно место, которое ходили позапрошлой зимой, по-моему, да? Мы весной ходили, позапрошлой зимой. Зимой, я помню, один раз. Мы зимой ходили, и весной уже все растаяло. Вот. Там сделан, кто-то там сделал такой, типа беседки там что-то. Ходили, решили, мы на великах ездили, теперь решили поехать, пойти пешком. Не знаю, сколько там километров. В прошлый раз не измеряли, в этот раз тоже. В прошлый раз мы измеряли, что-то, по-моему, 3 с чем-то, да, было? Это до озера. Мы туда ходили на лыжах. Не знаю. Вот, в этот раз хотели скачать на телефон GPS-трекер. Но там какая-то фигня полная. Один GPS-трекер тупее другого. Вот идем мы по такой дороге. По краешку можно пройти. Можно и на машине проехать. На большой внедорожной. Собака может и так пробежать. Здесь как бы поле. Места такие довольно оживленные. Там едут машины. И кто-то еще ходит пешком, наверное. Что-то возят. Дрова. Больше нечего. Давить. Пешком? Меня мухи заели. Вот. Идем мы, наверное, минут 20. Там собака бегает. Комары, мошки. Всякая фигня. Собаку облепит. Так она в траве поваляется и идет. А нам не поваляться. Идем, машемся, делаем смешные движения. Пробираемся к лесочку. Трава почти по пояс. А где твои следы? Ты же ходил сюда. Где твои следы? Ты же сюда ходил уже. Трава мокрая. Вроде как дошли. Бля, крапива. Идем. Где тут будем? Здесь останемся? Да. Что ты? За тобой идти? Да.
общем, мы еще не дошли. Мы решили в Машкаре обойти весь лес. О, ягодка. Ягодка. Земляничка. Сейчас покушаем землянички. Вот еще земляничка. Еще вон земляничка. И куча комаров. Ягодка. На, говорю. На. Она думала, это я ей говорю, на. Меня сейчас съедят. Меня сейчас едят. Вас, я смотрю, вообще не едят. На. Спасибо. Ты не обращай на внимания. Все, домой пойдем? Ну, что-то мы уже обратно выходим. Что-то обратно уже выходим. Вот мы, значит, дошли. Такой-то небольшой домик. И очень много комаров. Вон там вниз дорога. Даже телефон сидят, кусают. Серые. Вот бы в лоб сейчас прилетел. Да, завдал. Не забыл мою корову.
хорошо, конечно. Но комаров вообще. Тьма тьмущая, да? Гайва. На, собака, иди сюда. Ну, да? Тьма тьмущая. Откуда столько взялось? Всех не переловить. Не переловить, да, не переловить. Что, догнала сурка? О. Привет. Привет, привет. Пока-пока. Всех проверила. Подготовили мы углей в костре. Сейчас будем картошку запекать. Вкусную. Со маслом. Да, собака вон уже нагулялась, устала. Пришла на солнышко. Вот комаров меньше стало. Что ж тут сейчас угля? Эй, ну ты что такая-то? Как проверять? Вилкой потыкать? Вилки нету. Это вроде готово. Вот главный проверяльщик пришел. Все, посидели, картошку пожарили, чай попили. Костерочек сейчас догорит. И пойдем домой.